All are settled. Your Excellency, Andrei Belousov, Minister of Defense, Russian Federation, and रशियन साइड के सभी डिस्टिंग्विश्ड डेलीगेट्स को मेरी तरफ से और मेरे डेलीगेशन की तरफ से आप सभी को नमस्कार। Ваше превосходительство, господин Андрей Белоусов, министр обороны Российской Федерации, уважаемые делегаты от Российской Федерации, намаскар. Ваше превосходительство, уважаемый Андрей Белоусов, министр обороны Российской Федерации, уважаемые делегаты от Российской Федерации, намаскар. Excellency, आप सभी को यहाँ होस्ट करना मेरे लिए बहुत ही एक प्रसन्नता का विषय है और सम्मान की बात है। हमारे देशों के बीच बाइलेटरल डिफेंस कोऑपरेशन पर चर्चा करने और उसे बढ़ावा देने के लिए इतनी दूर भारत तक आने के लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। Я очень рад и имею честь принимать вас сегодня. Спасибо, что проделали долгий путь к Индии, чтобы продвигать наши двухсторонние отношения в сфере обороны. रशिया भारत का एक टाइम टेस्टेड स्पेशल प्रिविलेज्ड और स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और वर्ष 2000 में डिक्लेरेशन ऑफ द इंडिया एंड रशिया स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पर साइन होने के बाद से हमारे बाइलेटरल डिफेंस कोऑपरेशन में काफी बढ़ोतरी भी हुई। Ваше превосходительство, в отношения с Россией проверено временем. Россия также является особым и привилегированным стратегическим партнером в Индии. С момента подписания декларации об стратегическом партнерстве между Индией и Россией в 2000 году был отмечен впечатляющий прогресс в нашем сотрудничестве в сфере обороны. एक्सेलेंसी, अच्छी बात है कि इतनी जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटी के बावजूद हमारा इंडिया रशिया डिफेंस कोऑपरेशन एक हेल्दी पेस पर चल रहा है और हमारे आर्म्ड फोर्सेज पर्सनल और एक्सपर्ट्स के बीच होने वाले आउटकम ओरिएंटेड एक्सचेंज ने हमारे डिफेंस पार्टनरशिप के मोमेंटम को बनाए रखा है। Ваше превосходительство, это обнадеживает, что несмотря на возрастающие геополитические неопределенности, наши отношения продолжаются расти, а регулярные продуктивные обмены нашими военнослужащими и экспертами удерживают динамику нашего оборонного сотрудничества. एक्सेलेंसी, एपेक्स लेवल पर हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और रशिया के प्रेसिडेंट हिज एक्सेलेंसी मिस्टर व्लादिमीर पुतिन के बीच नियमित रूप से बातचीत होती रही है और हमारे दोनों लीडर्स ने जून 2025 में चीन में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट के दौरान बहुत क्लोज इंटरेक्शन की थी। Ваше превосходительство, на высшем уровне есть регулярные продуктивные контакты между уважаемым премьер-министром Индии Нарендром Моди и уважаемым президентом Российской Федерации, его превосходительством Владимиром Путиным. На полях саммита ШОШ в Китае оба наши лидеры провели плотные встречи в июне 2025 года. एक्सेलेंसी, इकोनॉमिक साइड पर हम पिछले महीने मॉस्को में हुए इंडिया रशिया वर्किंग ग्रुप ऑन ट्रेड एंड इकोनॉमिक कोऑपरेशन की 26 मीटिंग के सफल आयोजन का स्वागत करते हैं और हम रशिया लेड यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लिए बातचीत शुरू होने का भी स्वागत करते हैं। Ваше превосходительство, об экономических отношениях Индия приветствует успешное проведение 26-го заседания Межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству в Москве в прошлом месяце, а также приветствуем, что начинаются переговоры о соглашении о свободной торговле с Евразийским экономическим союзом. एक्सेलेंसी, हम 23rd इंडिया रशिया एनुअल समिट के लिए रशियन फेडरेशन के प्रेसिडेंट हिज एक्सेलेंसी मिस्टर व्लादिमीर पुतिन के भारत आने का भी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, वह आज पूरा हुआ है।
Ваше превосходительство, мы также с нетерпением ждали и приветствовать его превосходительство господина Владимира Владимировича Путина, президента Российской Федерации, и который будет провести 23-й ежегодный индо-российский саммит, и сегодня поступил этот день. और ये लीडर्स समिति दोनों देशों के बीच स्पेशल और प्रिविलेज पार्टनरशिप को और मजबूत करेगी, ऐसा मेरा विश्वास है। इन्हीं शब्दों के साथ योर एक्सलेंसी मैं आपसे आपके रिमार्क्स के लिए अनुरोध करूंगा। धन्यवाद। Это саммит будут углублять и укреплять особые и привилегированные партнерства между нашими странами. Ваше превосходительство, я сейчас завершу и прошу вас за вступительные слова. Спасибо. Уважаемый господин министр, уважаемые коллеги, друзья, намасте. Намасте. Thank you so much, distinguished minister, distinguished colleagues, distinguished guests. Namaste. Искренне рад нашей новой встрече на индийской земле. Благодарны за гостеприимство, оказанное нам с первых минут пребывания в Нью-Дели. I sincerely glad to meet you once again on Indian soil. We are grateful for the hospitality shown to us from the first minutes of stay in New Delhi. Как вы сказали, господин министр, наши страны связывает крепкая, проверенная временем дружба, основанная на взаимном уважении. As you just said, our countries are tied with a solid, time-proven friendship which is based on mutual respect. И вот сейчас мы с господином министром вместе ехали в машине, обсуждали разные вопросы и пришли к общему мнению, что она базируется на очень глубоких ценностях, которые свойственны и российскому, и индийскому обществу. And on our way here, while we were in the car discussing various things, we came to the common ground that we are binded with a very deep traditions which are very typical for the Russian and Indian nations. В этом году отмечается 80-летие победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. И я благодарю индийскую делегацию за участие в торжественных мероприятиях, которые проходили в Москве в мае этого года. This year we mark 80th anniversary of victory in Great Patriotic War 1941-1945, and I personally thank Indian delegation for the participants in the solemn activities which were organized in Moscow May this year. Наши двусторонние отношения носят стратегический характер. Партнерство с Индией является залогом равновесия в южноазиатском регионе и глобальной безопасности в целом. Our bilateral relations have a strategic character, and the partnership with India is a key factor for the balance in South Asian region and the global security in general. Россия оказывает полноценное содействие Индии в формировании современного облика сухопутных войск, военно-воздушных и военно-морских сил. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас, господин министр, командование и всех индийских военных моряков с Днем национальных военно-морских сил. Russia cooperates in full scale with India in formation of the new outlook of the Army, Air Force and the Navy. And using this opportunity, let me congratulate you, the command and all Indian sailors with National Navy Day. Господин министр, существенный вклад в принятие эффективных и взаимовыгодных решений в оборонной сфере вносит межправительственная комиссия по военному и военно-техническому сотрудничеству. Distinguished Minister, the Intergovernmental Commission on Military and Military Technical Cooperation brings a huge dedication and taking part in taking effective and mutually beneficial decisions in the military domain. Сегодня подведем итоги ее работы и определим задачи на будущее. Today we sum up its work and define the new tasks for future. Разрешите представить членов российской делегации. Let me introduce the delegates of the Russian Federation. Осьмаков Василий Сергеевич, заместитель министра обороны Российской Федерации. Осьмаков Василий Сергеевич, the Deputy Minister of Defense of the Russian Federation.
Шугаев Дмитрий Евгеньевич, директор Федеральной службы по военно-техническому сотрудничеству Российской Федерации. Shugaev Dmitry Evgenievich, Director of the Federal Service on Military Technical Cooperation of the Russian Federation. Лосогорский Кирилл Алексеевич, первый заместитель министра промышленности и торговли Российской Федерации. Lysagorsky Kirill Alexeyevich, the First Deputy Minister of Industry and Trade of the Russian Federation. Генерал-лейтенант Бабич Михаил Викторович, статс-секретарь, заместитель директора Федеральной службы по военно-техническому сотрудничеству Российской Федерации. Lieutenant General Babich Mikhail Viktorovich, he is a State Secretary and Deputy Director of the Federal Service of Military Technical Cooperation of Russian Federation. Генерал-майор Орехов Алексей Анатольевич, начальник Главного управления международного военного сотрудничества Министерства обороны Российской Федерации. Major General Orechov Alexey Anatольевич, he is the head of the main directorate on international military cooperation of the Ministry of Defense of the Russian Federation. Генерал-лейтенант Делевский Игорь Николаевич, заместитель начальника Главного оперативного управления Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации, председатель российской части Российско-Индийской рабочей группы по военному сотрудничеству. Lieutenant General Delevsky Igor Nikolaevich, he is the Deputy Chief of the Main Operational Directorate of the General Staff of the Armed Forces of the Russian Federation, also a chairman from the Russian side in Russian-Indian Working Group on Military Cooperation. Генерал-майор Пескунов Виктор Владимирович, советник Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации. Major General Piskunov Viktor Vladimirovich, he is advisor from the General Staff of the Armed Forces of the Russian Federation. Михеев Александр Александрович, генеральный директор акционерного общества Рособоронэкспорт. Mikheyev Alexander Alexandrovich, he is the Director General of Rosoboronexport Corporation. Молостов Валерий Иванович, начальник департамента управления президента Российской Федерации по внешней политике. Molostov Valery Ivanovich, he is the head of the Foreign Policy Department of the President Administration of the Russian Federation.